Всем привет! Я Маша. Я сегодня хочу рассказать немножко о себе, о своей жизни. Я Маша, мне 14 лет, живу, видите, в Шадринске. Живу вот так вот скромненько, ничего такого особого, скромного, очень тут много все, все скромное. Ну вот. Что я хочу рассказать про свою жизнь. С рождения. Ну да, любила жизнь, любила природу, любила животных, всех любила. Теперь мне неохота ни жить, не учиться. Кого-то либо любить, ухаживать. Теперь, да, люблю одного человека. Ну, если он смотрит это видео, он знает кому это посвящается. Ну, я вот хочу рассказать о том, что вот после того, как я бросила бывшего парня, я начала писать стихи. Стихи я начала писать про любовь. Ну, потому что я знаю, что такое любовь. Некоторые думают, что любовь ⁇ это под одеялом полежать с человеком, с любимым. Но нет, это не так. Любовь это, ну тебе не надо подарков от любимого человека, тебе ничего не надо, тебе нужна любовь, ласка, забота. Ну вот я хотела зачитать вам некоторые стихи, я вот веду личную тетрадку, там все у меня написано, э, любила одного человека, всю страницу зачеркнула, перечеркнула, он мне изменил. Просто обидно стало. Вот, сейчас я найду. Найду стихи. Вот, нашла. Слушайте, люблю. Закрой глаза. Представь звезду, на которой я сижу. Тебя увижу. Подойду и нежно-нежно обниму. Это я написала после того, как... Вот, Рассталась с парнем, я его очень любила, долго плакала, но я все-таки это пережила. Вот. Я редко с тобой встречаюсь, я редко с тобой говорю, но ты без слов понимаешь, как сильно тебя я люблю. Да, это тоже посвящалось тому парню. Вот, если сейчас этот человек смотрит мое видео, он, наверное, прислушается к этому стиху, что мы, он живет 7 или 8 километров от Шадринска, в Красной Ниве, вот в субботу собирается приехать, и мы собираемся погулять. И вот еще. Любить тебя я не устану, забыть тебя я не смогу. Слать смс не перестану, пока ответ не получу. Тоже я тому парню много смс -ок отправляла, прости.